Я помню сожженные села и после победного дня пустую, холодную школу, где четверо, кроме меня, где нам однорукий учитель рассказывал про Сталинград. Я помню поношенный китель и пятна, следы от наград. Он жил одиноко при школе и в класс приходил налегке, и медленно левой рукою слова выводил на доске. Мелок под рукой украшился, учитель не мог нам сказать, что заново с нами учился умению ровно писать. Ему мы во всем подражали, таков был ребячий закон. И пусть мы неровно писали, зато мы писали, как он. Зато из рассказов недлинных, под шорох осенней листвы, мы знали про взятие Берлина и про оборону Москвы. В том самом году, 45-м, он как-то однажды сказал: «Любите отчизну, ребята!» И вдаль за окно указал. Дымок от землянок лучился жестокой печалью земли. Все это, ребята, отчизна, ее мы в бою сберегли. И слово заветное это я множество раз выводил, и столько душевного света я в буквах его находил. А после поношенный китель, я помню, как злую судьбу, лежал в нем мой первый учитель в некрашенном светлом гробу. Ушел, говорили, до срока. Все беды теперь позади. Рука его так одиноко лежала на впалой груди. И женщины громко рыдали. Да, я помню, как кто-то сказал: «Медали да бабы, медали! Ведь он никогда не казал!» Могилу землей закидали. А после военкомат огромную пригоршню сдали достойных солдатских наград. Мой первый учитель не вправе забыть о тебе никогда. Пусть жил ты и умер не в славе, ты с нами идешь сквозь года. Тебе я обязан всем светлым, всем чистым, что есть на земле. И думай о судьбах отчизны, что нес ты на светлом челе.